sleep sound, сладких снов, мужичок. Твоя мама и я все время думаем, как бы подобрать тебе хорошего мужа. Не годится дочери сенатора жить непристроенной. Торопиться некуда. Не бойся, мы подыщем тебе хорошего богатого старикашку. И ты сможешь что ни день обводить его вокруг пальца. Такая красавица уж точно своего не упустит. Да говорю я вам, ни к чему мне богатый старикашка. Как это ни к чему? Да ты подумай только про все эти наряды, украшения и рабов, которые станут твоими. Меня такие мелочи не волнуют. Мелочи? Мне в твоем возрасте приходилось гладать кости с помойки. Наряды и украшения — это не мелочи. Как иначе люди узнают, что ты из богатого влиятельного рода, и что тебя есть кому любить и защищать, полить и лелеять? Но я хочу выйти замуж только по любви. Любовь просто так не возникает, ее еще нужно заслужить. Было бы странно, если бы ты любила мужа с первого знакомства. Это верно, нужно время. Если ты будешь хорошей, добродетельной женой, то любовь еще придет. Вот у нас с твоей мамой тоже ведь были трудности. И посмотри на нас сейчас. Теперь мы счастливы. Ну, надеюсь. А раз так, значит, это будет добрый такой пожилой богатей.